Привет! Сегодня мы сделаем прекрасную напасть шоколадных зайцев. И шоколаде яичко. Ну да, и да, и яичко. Яйки. Так. Расстреляем. Мы приготували тут такі посыпки. Оставлю Покажи, які ми Оставь. приготували посыпки. У нас є разнообразные такі. Вот такие у нас есть. Такие разноцветные. Желтые, разноцветные. Какие тут? Красно-оранжевые. Белое, зелено желтые. Вот такие еще есть. Кружочками. Mm -hmm. Ну, короче, очень много посыпок. Чьи-то золотые. Золото. Палочка. Так, добре, а да, что будешь делать? Э -э Поставим посыпку Давай так, пока намалюем. А ну, Типа, Что я мы будем решает. делать узать. Проиграем думаю... художество. Да. Сашуня буду учить. Не, думаю, для надо. начала надо намалевать, опустим восьмерку, ну, типа, а дальше для ней ушки проделать. Пусть на рим надо ходить. Дубль два. Ну все, я молю. Такое. Кисель ага. маленький выходит. Один больше, а один меньше. Справь. Мы корочкой с шоколадом будем малювать, мы там поправим. Да? Да. Кругленький зайчик. Ну и вот такие ушки. Ну да, ушки. Ну и другую. Поберем крошку шоколадки, чтобы не мешали. А мне вот сердце остальное так. Вроде одинаковые. Мне у сердца подстраивают. Так. Все, я уже забыла то, что я я, палочки, ага. я думаю, можно уже плавать шоколад. Где у нас шоколад? Нет, ты же кинула там другие шоколад. А, точно. А ты на яичко Так, наш шоколад расплавился. Ну все, вы нашли маленькие такие уже стал. Винтошки горячий. Ну, мы начинаем. Ах. Может, надо допомога? Ну Возможно. А, ну, попробуй сама. Да О, мои руки. Сейчас, секунду. Так. Ах, моя рука

Ой, мне надо твоя помощь, Очень горячий. Ну, надеюсь, мама выйдет. <св> мама вас не подведет. Ну, а Всем я уже... привет. Как уже будет? Всем привет. Лайк. Ах, справді горячую. Ну, давай тут побольше. Шоколадный заяц. Так, ты еще. Голову можно видеть. И зайца, вот сейчас мы его посыплем. Конечно, пока на воде будет трешняк и щепот. Давай. Это точно. Шоколад кипящий, горящий. Открыть еще смельненько. Так. А я тут. Я тут. Месте. Без комментариев. Семья на месте, да? Ну да. Вся семья на месте. я думаю, хватит, чтобы не залепать за еду заяц. Сашуня, скажи, это моя команда. Это моя команда. Команда. Это моя поддержка. Посыпь сюда, Артушка. Тут ты его насыпала, а тут вообще нет. Я это ухо. Там да, нормально. Ладно. А ты не будет лежать? что крупный, два глаза, два таких зеленых, две фары. Не, ну десь можно получить, чи не надо? не дай. знаю, может дай. будет нехорошо. Ну дай один человек. Да нет, как не Я гарно. Я Забирай Я заберу. все. Все А сюда положить. Сюда положить. Ага. Дай, дай, так так надо. Куда положить давай сюда муж. Угу. в кушу. На, на, на краечке ушей. вообще на да, А когда он засохнет, то что с ним можно будет делать? Есть. Ну, вообще мы сама его на паску поставить. Ну, так и будет, да? Да. да. На, на, нашу пасочку, которую мы При Поэтому, когда мы будем есть на паску, Получилось классно. Ну, Саша, расскажи, сколько кипятка было в руках? Даже маме было горячо. Гордон. Да. Так, теперь мы его оставляем сохнуть. Да. А на сколько времени? У холодильник. У холодильник. Полкутильник. Так. Если мы это его положим в холодильник, то мы, получается, отрезаем кусок пергамента и открываем оно, мы будем еще одно выбрать. Продовжуємо наш декор тепер переробимо яєчка. Ми в шоколад. Десь до половинки думаю. Так, підпіднімо трошки стекло. Ось так виглядать. Так, і ось чарочку у нас є. Я думаю, переждаю, щоб вона трошки пристила, бо якщо я поставлю, вона буде погано. Ну что, пробуем ставить. Так, ладно, я лучше подожду. Я думаю, это будет вкусно, если когда оно застынет. Ну и типа мы что, покладываем еще крем? Но оно еще жидкое. Еще не надо ставить. Поэтому ждем. Так, мама нам помогает. Вы нам яйца. А я пока буду делать дуя. Сейчас я ее замотаю ложки, Все нормально. И также мочаем. Она же пишет его голова Да нет, ну там. Вот так. Выходит. Ну, сейчас еще трошки стечь, наверное. по нормально. Все, теперь ждем. Сколько нам ждать? Пока мы трошки не пристыли. Гранку. <свист> Давайте я. Не надо больше мочать. Ну ладно. Я просто хотел трошки баки. если я меня отправила уже в холодильник, теперь сейчас я буду класть еще свои. Ну, то вот так, я думаю. Вот. И теперь его в холодильник застывать. Закошаю мою зайчика. То есть так я беру эти сахарные бусинки и кладу на него. Так, почти. Так, сейчас еще маленькую посыпочку чуть-чуть зелененькой. Достаю. Все, прекрасно. Теперь прикрашаем дюйму. Слышно, была такая посыпочка там. Вот, и а я на сюда умыкнула. Вот. Сюда. Ой, Сашенька, можешь же одну себе ставить, чтобы ты сюда мог. А сколько он должен там стоять вот тому холодильнику? Ну, я до завтра. Как Саша скажет. Ну, я тоже думаю, что до завтра. Шпинг хорошо застрял. А я думаю, еще... Что... Ну, мы... чуть, хотя бы два э, часа. А чтобы чуть-чуть что... хотя бы застыл. Я хочу, чтобы... Может, два часа это целая ночь? Нет, два часа это... По 59... Ну, 60 120 минут? 120, 120 да. хвилин? 120. 120. Салатовый тут что... есть. Сейчас сюда усекли. И вот эту штучку. еще одну себе посыпочку оставил. мы уже прекрасно двух зайчики. Ну, тело и утово. И теперь мы их отправляем в холодильник. Я тут Хотят три, по три два часа. посыпочки съел. А я три посыпочки съел. И еще один зайчик. <laughs> в эфире. И еще один. Зайчик-побегайчик. Ну, теперь их отправляем постоять, пока не застынут. Думаю, хотя бы два часа. У холодильника. Ну, чаш на завтра. Нужно съесть это. Вот такие зайчики.